Было на Уважаемые господа депутаты, обращаются к вам жители микрорайона с просьбой рассмотреть вопрос о неполерном возрастании цен на оплату ЖКХ. Вы решили повысить цену на каждый метр квадратный, якобы на капремонт жилья с метра квадратного по 7,40. Это в среднем каждая семья дополнительно должна платить в месяц 500-800 рублей. Мы это так по первой строке в ЖКХ огромную сумму денег. Куда идут эти деньги? По расшифровке прайса если кому интересно, слушайте. По расшифровке прайса, по которому мы платим ШПХ, входит озеленение и полив газонов, мытье лестничных площадок, посев травы, установка лавочек, установка детских площадок. Из всех этих пунктов не выполняется ни один. Так чей карман идут уже месячные платежи? Просим вас обратить особое внимание на оплату отопления, которая за три года повысилась пять раз. Возьмем, к примеру не буду это. Мы пригласили работников теплоэнерго, нас собралось 60 человек в ЖКХ, в красном уголке. Руководство прислало двух дам, не способных объяснить практически ничего. Мол, 9 месяцев счетчик не работал, мы брали по-среднему. И это ли оправдание, почему не работал? И не ваша это ли вина не подготовиться к отопительному сезону? Руководство не сочло нужно прийти к народу и объяснить. Просим вас назначить компетентную комиссию проверить расценки по отоплению. Или взять оплату электроэнергии. В течение двух лет цены выросли на 70%. Почему? Если в республиках осети цены 36 копеек за киловатт, в Азии 40, понятно, это дотационные республики, но не в 20 раз должны быть цены у нас. Как вы считаете? Она не против как ремонта жилья, но за 40 лет проживая в микрорайонах, мы не видели нигде ни одну новую лавочку или косметического ремонта подъезда. Так куда уходят деньги? И в чей карман? И снова пересылая деньги в бюджет области, мы их отдадим на виллу чиновников или на заправки в городе. Остановитесь, депутаты, подумайте, как прожить пенсионеров. И пенсионерам, если 70% своей пенсии, мы отдаем счет оплаты жилья. Вы бываете за границей и знаете, что не более 25-30% пенсии у уходит на плату жилья. И пенсии с нашими не сравнить. Вот так вы и так весь город разбазарили. Даже связь отдали в треть. Звонишь в справочную службу, спрашиваешь, с какого города вы звоните? Не смешно ли это? Мы любим свой город. И обидно в старости не иметь возможности выжить. Уважаемые депутаты, просим вас наше заявление, проверить все расценки по ЖКХ и, наконец, навести порядок в нашем городе. Надеемся на вновь избранного мера. Подписалось около 500 человек. Я это заявление отдала в мэрию, принял у меня Ромашин под роспись и сказал, подождите, подождите секунду, у них 5-7 до 7 в Курске совещание всех этих мэров городов. Курская область не платит, Орловская не платит, у них нет у этого повышения цен. Волгограде не платят, в Саваре не платят, в Москве не платят. Пыляю, Рязани, Старая школа, я говорю, это... Александр Викторович Гнедых, говорю, скажите, пожалуйста, Юрий Иванович Ромашин, почему у нас город не успеет еще где-то чихнуть, всегда впервые цены растут дороже всех. Вот. Обратите внимание, ЖКХ дорогое, продукты питания дорогое, аптеки, по две, по три аптеки в каждом доме. Нужны ли они у нас на микрорайоне столько? И 70% из них поддельных лекарств, вы прекрасно знаете пенсионер делит свою пенсию на три кучки. Оплата ЖКХ, лекарства, а прожить остается фиг. Согласны с этим? Да, да. Вот и все. Поэтому, дорогие депутаты, обратите внимание, наконец-то, на людей. Хватит вам строить свои коттеджи и заборы по 2,5 миллиарда. Посмотрите, что творится. Сейчас.